А от наші невтомні колеги з команди країни онлайн перебувають у постійному пошуку нових тем і цікавих фактів. Давайте подивимося, чим вони нас дивують на початку цього тижня. Вредна як Сидорова коза, впертий як баран, тупа як вівця. Українці не вельми шанують символ наступного року. Але яким він буде насправді, дізнаємося вже за мить у астролога. Це країна онлайн. Отож, яким буде прийдешний рік, і що зорі нам віщують, ми поцікавилися у астропсихолога Олени Осипенко. Пані Олена, вітаю. Давайте на початок розберемося. От чи наступний рік він кози чи вівці? Бо насправді дуже багато суперечок цього приводу. вообще, наверное, коза каза ілявця це не так важно, А от важно, щоб ми 1 января ще її не зустрічали і не проважали раніше времени «Год лошаді. У нас с вами 19 февраля будет еще один Новый год. Очень важно, с каким настроением вы его будете встречать. Важно, чтобы была благодарность прошедшему году. Важно, чтобы мы с новыми надеждами, с хорошим настроением, с верой, надеждой и любовью встречали следующий год. И в нашей жизни все станет хорошо. Потому что с какой мыслью мы проживаем ситуацию, а Новый год — это начало нового цикла. Вот с такой так и проходит наш год. Понял, а каким цей будет рік для нашей украинцы? не ні козу, ні вівцю. Дело в том, что коза ⁇ это достаточно мирное животное, в отличие от года лошади. Поэтому мы можем рассчитывать, что на Украине и вообще в мире будет постепенно воцаряться мир. И никак мирные коза не приветствует войну. Но она будет явно приветствовать любой, любое подписание мирного договора. Поэтому мы с вами можем ну, дать такую рекомендацию нашим зрителям, что этот год деревянной козы, он должен быть гибким. Человек сам должен быть гибким. Он должен быть работоспособным, безусловно мирным, безусловно открытым этому миру. И очень важно нам, чтобы был хороший результат от нашего труда, помогать друг другу. Только вместе, только целостно, только с терпением и стойкостью мы сможем преодолеть все свои трудности. Год 2015 действительно будет переломным. Он еще будет достаточно трудным, но будет очень много нужных, необходимых реформ, которые смогут провести наши правители в нашей стране. Ну а мы народ Украины. Посмотрим, какие реформы нам подойдут, а какие нет. Безусловно, в карте каждого человека, ну и в карте страны, есть самое слабое место. Но ну, оно может выражаться в виде какой-то трудности, в виде каких-то сомнений, страхов. И действительно, такое место есть и в гороскопе нашей страны. Черная луна, эта точка так называется, стоит в знаке Козерог. А Козерог — это система, государственная система, это законы, которые издаются. И, безусловно, они до сих пор еще несовершенны. И наступил 2014 год, в котором, мы знаем, началась война. В это время планета, дальняя планета Плутон прошла по Черной Луне и вывела на поверхность то, что до сих пор было не видно. Мы называем это как болезнь, которая, о которой стало всем известно. Вот теперь пришло время вылечить эту болезнь. И на протяжении 2014 года мы уже прошли с вами две химиотерапии. У нас впереди еще три. И вот после этого... А после чего, ноябрем 2015 года, я вижу, что будет поставлена такая жирная точка в наших проблемах. Но до ноября 2015 нам нужно держаться, нам нужно помогать друг другу, нам нужно выстоять и обязательно победить. После ноября 2015 года в нашей стране начнется постепенный прогресс. И к 2017 году экономика нашей страны выровняется в ноль. Із мінуса в ноль. А затім, з 2018 року ми года, мабуть, неуклон нарості верх. Пані Олено, я вам дуже вдячний за вашу розповідь і сподіваюся, ваша інформація буде дуже корисна для наших глядачів. А я нагадаю, що сьогодні ми були в гостях у вас психолога Олени Осипенко. А це була країна онлайн, країна, така яка вона є, і до наступних включень.